Привет, друзья! Я Арсений Левин, и вы снова на канале «Лучше, чем ГДЗ». Как вы помните, я помогаю вам готовиться к урокам литературы. Сегодня я сделаю обзор на стихотворение Александра Блока «Ветер принес издалека». Послушайте сначала это стихотворение. Ветер принес издалека, песни весенний намек. Где-то светло и глубоко небо открылся клочок. В этой бездонной лазури в сумерках близкой весны плакали зимние бури, реяли звездные сны. Робко, темно и глубоко плакали струны мои. Ветер принес издалека звучные песни твои. Давайте теперь ответим на вопросы. Первый вопрос. Какое время года вызвало этот поэтический отклик? Этот поэтический отклик вызвала весна. Этому свидетельствуют строчки. Ветер принес издалека песни весенний намек. Второй вопрос. Как удается поэту передать постоянное движение жизни в природе? Постоянное движение в природе жизни в природе Блока показывает с помощью следующих строк. Плакали зимние бури, реяли звездные сны. Автор говорит о том, что все взаимосвязано. С каждым приходом весны зима отодвигается на другой план, и все начинает таять. Третий вопрос. Как удается Блоку убедить нас в зримой красоте и постоянном звучании мира природы вокруг нас? Блоку это удается при помощи глаголов. В сумерках близкой весны плакали зимние бури, реяли звездные сны. Робко, темно и глубоко плакали струны мои. Ветер принес издалека звучные песни твои. Вот, друзья, мы разобрали с вами еще одно стихотворение. Подписывайтесь на мой канал «Лучше, чем ГДЗ», ставьте лайки и всегда будете в теме на уроках. До скорых встреч!